Холистическая медицина рассматривает человека в целом. Генетический бэкграунд, текущее состояние, эпигенетические факторы, сопутствующие болезни. И холистическая медицина не использует синдромальный диагноз. Холистическая медицина рассматривает человека в целом и старается найти и находит, что самое приятное, взаимосвязи между различными проблемами здоровья и расплетает весь этот клубок взаимосвязей одной болезни, другой, третьей, генетических предрасположенностей. В моей специальности это нейроиммунология. Это, пожалуй, единственный правильный путь. Мы не можем рассматривать мозг в отдельности и от всего тела. Да? Ну, клинический пример вам. Вот у нас есть группа пациентов с психотическими расстройствами. Да? Они периодически возникают. Ну, шизофрения, например. Человек себе живет, все с ним хорошо, и вдруг случается обострение шизофрении. Пациент уходит в психоз. Он почему сегодня ушел в психоз? Почему не месяц назад? А оказывается, он переболел чем-то воспалительным, или у него есть глютеновая болезнь, он наелся глютена, или у него была какая-то серьезная аллергическая реакция, которая простимулировала его воспалительный ответ на территории всего пациента, да, не на территории же происходит только кожа или только кишечник. Иммунная система работает как единое целое. И иммунная система активируется в том числе в центральной нервной системе. Да. В центральной нервной системе есть клетки, принадлежащие иммунной системе, например, микроглия. И активированная микроглия вполне себе возможно вызывает обострение шизофрении. Да, конечно, мы должны рассматривать этого пациента и с психиатрической точки зрения, и мы обязательно должны оказать адекватную медицинскую помощь при обострении шизофрении. Мы же это не проигнорируем. Но в то же время мы не хотим, чтобы пациент обострялся и уходил в острые манифестации шизофрении в следующий раз. Да, неизбежно же, мы можем ждать следующего эпизода. Чтобы его предупредить и не бояться, мы могли бы, например, провести обследование, выяснить, что же сподвигло этого пациента уйти в обострение, и если это возможно, то следующего обострения избежать. Вот другая история, например, это посткоронавирусный синдром. Люди, перенесшие острую коронавирусную инфекцию, тяжело переболевшие, часто испытывают ряд нейропсихиатрических симптомов годами после этого. И действительно, когда-то перенесенная коронавирусная инфекция может вызвать серьезный, длительный такой воспалительный хвост, который вызывает и воспаление на сосудистом эндотелии, не достигающее степени какого-то значительного васкулита в классическом понимании, но все-таки воспалительная сигнализация на внутренней выстилке сосудов, на сосудистом эндотелии гиперактивна, и это сказывается на многих сферах физического и психического здоровья. Это может быть и усталость, это может быть быстрый или отсроченный дебют каких-то аутоиммунных болезней и ряд чисто психических, нейропсихиатрических манифестаций, как депрессия, нарушение сна, нарушение концентрации внимания, ранние деменции. И если мы смотрим на это из холистического подхода, не на как синдром, например, усталости или просто деменции, а пытаемся найти взаимосвязи, мы их действительно можем найти. И для этого есть развитые протоколы, созданные протоколы для этого, они созданы не только нами. Понятно, у нас есть какие-то внутренние стандарты в клинике для этих случаев. Но, в принципе, в мировой литературе на эту тему мы можем найти и диагностические рекомендации, и рекомендации по терапии. Почему бы ими не пользоваться? И вот холистический подход, холистический взгляд на эти вещи очень помогает им добираться до сути происходящего и оказывать пациенту ту помощь, которую они не нашли ранее. И, наконец, тема аутизма, она, в
принципе холистична сама по себе. Аутизм ведь развивается не только на базе какого-то генетического бэкграунда. Часто мы видим, что родители несут абсолютно те же мутации, что и ребенок, но родители-то здоровые, то есть не только в генетике дело. Да, генетика предрасполагает к развитию аутизма, но генетика складывается с эпигенетическими факторами беременности, с факторами физического здоровья первого-второго лет жизни, и тогда, возможно, дебютируют манифестации аутизма. Ну, например, чаще всего аутизм связан с гиперконнективностью. Это когда кора мозга содержит избыточное количество нейронов, кора дезорганизована по слоям, кора имеет слоистую структуру, да, но в случае аутизма микроструктура коры она аномальна, она содержит слишком много нейронов, слишком много соединений. Это состояние называется гиперконнективностью. И связано это может быть с нарушениями метилирования гистонов, то есть с нарушениями, генетическими нарушениями механизма дозирования и молчания генов. И многие гены, связанные с развитием нейронов, становятся гиперактивными, и мы получаем отсюда гиперактивность. Это может быть связано с генетическими дефектами белков синапсов, когда синаптическая активность аномально высока, и синаптическая сеть аномально разветвлена из-за этого, еще с фетального периода развития. Или, например, могут быть дефекты сигнальных путей, генетические дефекты сигнальных путей, связанных с выживанием клеток, с их размножением, с миграцией и позиционированием, в частности, нейронов. И это может быть причиной гиперконнективности. И если во время беременности мать имеет повышенный уровень глюкозы, дефицит метильных групп, воспаление на территории материнского организма, вся эта история транслируется на территорию плода, проникая через материнско-плодный интерфейс. И вот это уже срабатывает как эпигенетический фактор. Затем какие-то события, связанные с воспалением или с метаболическими дефицитами на первом году жизни, на втором году жизни. И только тогда, где-то уже в 18 месяцев, 20 месяцев, 14 месяцев родители начинают отмечать первые симптомы аутизма. И действительно, ситуация-то многофакторная. И если мы хотим улучшить состояние ребенка, если мы хотим улучшить развитие ребенка, мы должны посмотреть на ситуацию в целом. Какие факторы на ребенка действовали, какие факторы на ребенка действуют сейчас. И терапия должна быть построена сообразно. Это, например, лечение хронического воспаления слизистых, а оно часто бывает, или аллергический гастроэнтероколит, или а, проблемы с миндалинами, с аденоидами, какие-то еще воспалительные заболевания, цитомегаловирусная инфекция. Мы должны найти и ликвидировать любые метаболические нарушения, как дефицита витаминов, например, дефицит витамина В1, или дефицит белка, или дефицит фолатов, о котором сейчас много говорят, да, в контексте фолината кальция. Мы должны найти и устранить патологическую активность нейронов, которые мы видим в ЭЭГ в виде эпилептической активности. И вот тогда мы можем ждать улучшений. И, конечно, в контексте аутизма медицину нельзя рассматривать в отрыве от абилитации. Это как два колеса у одного велосипеда. Да, медицинские вмешательства делают ребенка более обучаемым. Да, медицинские вмешательства позволяют ребенку быстрее догонять возрастную норму, но лекарства не научат ребенка говорить, и лекарства не научат ребенка социальным коммуникациям. Но с другой стороны, если ребенок гиперактивен, если ребенок имеет серьезные медицинские проблемы, хроническую боль, как часто бывает при аутизме, он не будет нормально усваивать информацию и навыки. Эти два подхода должны, абилитация и, собственно, медицинское лечение, они должны быть использованы одновременно для аутизма. И поэтому более или менее
эффективные стратегии при аутизме, они по умолчанию холистичны.